Слава Украине, привет от Полонского, друзья мои, в Киеве дождика. У меня получилось так, что приходится топать под дождиком. Но ничего, это нам не помешает. Настроение хорошее, бодрое и боевое. Итак, все ждали, согласится Путин на предложение Трампа или не согласится. Так вот, науки это на настоящий момент, честно говоря, неизвестно. Вот как хотите, неизвестно. Несмотря на то, что практически все советники... Путина там высказались И советники, и пропагандисты путинские Высказались в том ключе, что Мол, Пуйло не согласится Но вы же понимаете, что Для того они могут и выступать Чтобы он потом согласился Или каким-то образом, условно говоря Согласился Хотя мне кажется, что действительно Скорее всего он не согласится Знаете, что он сделает? Он согласится, но Обложит это такими условиями дичайшими, да, типа там демилитаризация Украины, типа того, что э, не, будет, э, не будет соглашаться на любой воинский контингент на территории Украины после достижения мира и так далее. И, ну, само собой, НАТО. Вот, ну, кстати, НАТО это то, чем мы могли бы поторговаться, потому что нас туда пока что никто не берет, поэтому вот за НАТО можно в усмерть поторговаться, а потом сказать, ну, хорошо, да, ну, мы согласны. Вот. Но, собственно говоря, речь не о том. Речь идет о том, что с лету Путин не согласится, скорее всего, а будет выставлять какие-то дополнительные условия. И вот тут встает уже речь о том, что Трамп, который сказал А, теперь будет, хочешь не хочешь, вынужден сказать Б. Потому что, ну а, ну, а как иначе, друзья мои? Ты сказал, что если Путин не согласится на мирные переговоры, как согласилась Украина, и на, на не только на переговоры, а еще и на прекращение огня, то на Путин, в Украине будет много оружия, а Путину будут новые вкусню, вкуснючие, просто очень вкуснейшие санкции. Так вот, я хочу спросить, а будут ли эти санкции? А будет ли это оружие? Вот тут очень интересный вопрос. То есть, что будет в данной ситуации делать Трамп? Он же тоже может сказать, ну смотрите, Путин согласился, но вот он хочет, чтобы в Украине не было того, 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 поэтому Давайте мяч на стороне Киева, понимаете, что он может делать? Это же такой человек, которого Ай, что тут говорить? Так что, скажем так, в настоящее время, друзья мои, вот такие вот прекращения огня видится как Ну скажем так, не то что малоперспективным, а маловероятным. Вот Дай Бог, чтобы получилось, да я только за. Вот. И дай бог, чтобы, как говорится, мы Прекратили пока что хотя бы временно прекратили воевать, но... Такие условия, которыми расисты будут обуславливать свое согласие, они, конечно, будут неприемлемы. Вот. И надеяться на то, что Трамп поступит именно так, как он говорил. Ну, такое, такое, ребята. Да, еще интересный момент насчет Трампа. Начинается у него очередная торговая война, абсолютно сумасшедшая теперь с Европой. Он хочет обложить все европейские вина и шампанские вина большими пошлинами при ввозе в США, потому что американские виски при ввозе на территорию Евросоюза якобы облагаются пошлинами. Ну, это я называю уже такие бухловойны, войны за бухло, да. Но все как бы, все в том стиле, в котором Трамп любит это делать, и ничего удивительного в этом нет. Вообще, если честно, то Трамп полностью погряз вот в этих вот торговых войнах, и в результате, знаете, все это, все это плохо, очень плохо скажется на Соединенных Штатах Америки, потому что можно выиграть торговую войну у той страны, у другой страны, у третьей страны. Но когда ты объявил торговую войну чуть ли не половине земного шара, будь это даже Трамп и Соединенными Штатами Америки, ничего хорошего из этого не выйдет.